Походу капут. Привет, друзья! С вами, как всегда, Алексей. Сегодня у нас опять небольшая поломочка. Сейчас я вам объясню, в чем причина и что будем делать. Как искать. Так, ключ на старт и такая хрень. Пока все тихо. И начало у нас пищать. И непонятно где. Жители или валики. Такое чувство, что верхний валик. В общем, друзья, недавно я менял ремень, но ролики не менял. Ничего не скрипел. Сейчас попробуем опять опустить ремень и руками покрутим валики. Хотя я думаю, мы так не увидим ничего. По идее, надо все их менять сразу же. Но это будет стоить 80 евро. Натяжитель стоит 50 где-то и ролики по 20. Так что, короче, попробуем, снимем его. Так, друзья, ремень я опустил с леденца, ключ на 17. Так, и вот смотрите верхний. Мне кажется, что все слышно, как шарики аж крутятся. Закажем мы его, сейчас я его сфотографирую номер и закажем его. Другие пока не будем трогать, хотя в принципе можно тоже поменять. Ну ладно, не будем. Друзья, пришла мне посылка, такая здоровенная посылка, а коробочка вот такая небольшая. Пришел ролик, сделано в Польше, не знаю как фирма, Кафару. И я его сравнил, все вроде то же самое. Сейчас мы его ставим назад и смотрим, слушаем. Так, ролик я поставил, просто ослабляю и даже ремень не снимаю, просто здесь его сдергиваю сверху и потом опять назад, и получается не надо опять вести весь цикл, через все ролики пропускать. Самое главное, вот там крайнее колесо, которое сверху правое, нужно проконтролировать, чтобы ремень на нем лежал в бороздках, а не сдвинулся. Осталось нам завести и послушать. Была причина в этом ролике. Ну, пока тихо. Надеюсь, что все хорошо. Красота. Ну а с вами, друзья, как всегда, был Алексей. Будьте здоровы, подписывайтесь на канал. Хороших вам дорог. И чтоб не было поломок в автомобиле. Пока.